Одна из тайных загадок династии султана Сулеймана – Селимия Султан. Она была первой любимой наложницей Шахзаде Селима, а также стала фавориткой, от которой у Селима родился первый сын. Что известно истории про эту женщину? Какую роль она несла? Как появилась в гареме Селима? Кого ему родила? И какова судьба этой родовой ветки наследника престола Сулеймана? О наложнице под именем Селимия мало что известно истории. Некоторые историки выдвигают версии, что это второе имя Нурбану. Это связано с тем, что обе девушки появились в гареме тогда еще Шахзаде Селима, почти одновременно. Предположительно, они были венецианками, а также почти в одно время рожали ему детей. Именно поэтому я занесла эту историю в разряд легенды. Однако, скорее всего, это не так. Предположительная дата рождения Селимия – 1525 год. Также есть предположение, что она родом либо из Венеции, либо из Греции. Точная дата, когда она попала в гарем Селима, неизвестна, но считается, что это было до Нурбану Султан. Увидев эту прекрасную девушку, которая, к слову сказать, была похищена воинами Барбароссы и продана в Османский дворец, Селим в нее влюбляется и берет к себе в гарем. Как нам всем доподлинно известно, Нурбану попала в гарем Селима силами Хюррем Султан. Она заметила среди других рабынь способную, умную девушку и отправила ее служить своему сыну Селиму. Нурбану войдет в жизнь Селима в качестве второй любимой женщины после Селимия и оставит в истории Османской империи неизгладимый след. Но это будет потом. А сначала я читала у некоторых турецких историков версию о том, что Шахзаде был слишком увлечен любимой наложницей Селимия, но Хюррем она совсем не нравилась. Для того, чтобы вызволить своего сына из-под власти Селимия, Роксолана и отправила к нему Нурбану. Но это всего лишь одна из версий. Селимия родила Селиму первенца, Шахзаде Абдуллу, в 1543 году. Однако, по решению Всевышнего, он не станет наследным принцем. Его место займет Мурад, первенец Нурбану. Как так случилось, что жизнь Селимия и судьба ее Шахзаде остались за кадром истории? И что стало с этими людьми? Под влиянием Хюррем Султан Нурбану очень быстро удалось завоевать все внимание Селима. Селимия осталась вместе с сыном в стороне. Утверждается, что эта женщина успела еще родить Селиму девочку, прежде чем она была отправлена в Трабзон. Вероятно, произошло это где-то в 1555-1556 году, когда Шахзаде Абдулле исполнилось 12 лет. Как мы помним, по истории Сулейман скончался в 1556 году. Его место занял Селим. В книге турецкого историка «Женщины и суверенитет в Османской империи» написано, что Абдулла был убит. Правда, вот обстоятельства гибели не раскрываются. Но мы можем сами отследить хронологию событий, зная общеизвестные достоверные сведения из истории. Тот факт, что Шахзаде Абдулла был направлен в Санджак вместе с матерью, не может оспариваться, так как это было традицией Османской династии. Смерть султана Селима, сына Кануни, некоторое время скрывалась Нурбану и диваном от армии и народа, пока из Санджака не прибудет Мурад. Зачем, если Мурад был единственным первым наследником? Умер Селим не на войне. Армии волноваться не пришлось бы, как это было в случае с Сулейманом. Значит, Нурбану было чего бояться. Обстоятельства смерти и сама смерть Абдуллы не раскрыты, но вполне можно предположить, что он был казнен Мурадом согласно закона Фатиха. В турецкой версии Википедии указывается, что чтобы обеспечить себе трон, первым указом Мурада III было требование казнить его 5 братьев – Абдуллу, Сулеймана, Мустафу, Джихангира и Османа. В упомянутой мной ранее книге написано, что Селимия Султан умерла в 1596 году. Другие источники говорят о 1603 году. Таким образом, Селимия дожила примерно до 71-77 лет. Уверена, что если эта женщина действительно существовала в истории, то жизнь ее явно не была легка. Попасть под тиранию Нурбану при поддержке Хюррем Султан мало никому не покажется. А вы что думаете по этому поводу? Друзья, поделитесь своим мнением в
комментариях. А если вы еще не смотрели плейлист «Легенды по выходным», то очень рекомендую. Истории там хоть и небольшие, но больно интересные для тех, кто увлекается османской историей. Вам добра и милости!